Вот теперь, друзья, на вот такой съемочке, а ну-ка посмотрите. Это стоит того. Нет, есть Посмотрите на рыбку. Вот моя рука. Посмотрите на рыбу. Он хорошо зацепился? Так, за нижнюю губу смотри. Вот, вытаскивай. Оп, нижняя губа. Сидел, между прочим, ну, не сильно. Все. Не Новый сильно, крючок я только поменял. Да. А крючок это друзья. Мне дал Руслан, который поймал сома на 52. Поэтому карп хер бы его разогнул. Смотрите, друзья, у меня 4 пальца влазит ему в рот. Смотрите размерчик. Это десяточка. Точно.